Всем привет! Всем привет! С вами Адриус Ролик 12. И мы играем. Мы играем в Warframe, Warframe и будем проходить сейчас Эдриусу квест. Арчин. Не понял, а что такое? Хочу а я не могу сосканировать ничего. Что ты сканируешь? Подожди. Все у меня работает. Квест Archie. Нет, у меня не сканируется. Ну и ладно. Раз не сканируется, то не надо. Так. Все, Эдриус бежит, ну хай бежит. Ему надо бежать. Я ждать не буду. Я поехал без него на лифте. Потому что он чем-то занят очень сильно. Ты бежишь за мной? Ну, а, какие тут... А, так они 10 уровня, лохабаны, ё-моё. Ты догоняешь или нет? Не догоняю, ты что ты от меня о, видите, как с сам проходить квест? Он уже не знает, куда идти. Иди сюда! Это я, не трать патроны. Он злой, как собака. не бойся, тут десятый уровень. Ты умеешь играть на сороковыми. А для тебя это вообще лохабаны должны быть. Смотри, здесь эти чуваки с лазером. Надо лазер отбивать. А, я ж ниду сам играю, я и забыл, я. Я ж могу делать вот так. Ну, если Эдриус не против. Короче, задача нам тут собирать нам Арчин, чтобы Эдриус умел плавать, летать, да. Делать все вещи, которые он умеет делать, потому что в моем аккаунте он все это делал. Ты где? Нам наверх надо. Ай! Налетели, сволочи. А я ж думал, ты вниз. Эх, я тебе чуть голову не Так, здесь надо будет пройти через портал. Какой-то ключ найти. Угу. Потом его в я очень давно проходил этот квест. И мы сейчас его, я постараюсь, конечно, не скажу, что будем быстро проходить, то что быстро никакого удовольствия от игры. Хочется пострелять, поубивать всяких сволотанов. Тем более мое оружие по сравнению. Да уезжай, мне все равно я привык здесь слазить в бездне. Только здесь зарабатывается нормально эти самые кристаллы арагона. Сюда идешь. Где там оно есть? Едет ли? Сюда идешь минут на 30. 40. Можно долбануть. Вот вчера 9 кристаллов выпало мне. Смотри, я потом не буду тебя бегать искать. Зачем ты это делаешь? Ты задерживаешь всю игру, понимаешь? Вот смотри, я стою. Для чего я просто стал и стою? Ты лишний, ты не купил билет. Мы едем или нет? откуда ты взялся? Так, ладно, вперед. Нас ждут великие дела. Хорошие вот эти пистолеты у меня двойные. Аказаки, чай, анканзаки. Давали их... Рубидол, вот возьмите. Отойди сюда. Давали их за миссии специальные. Они сразу были вставлены в них. Были уже эти. Давай, какой взлом защиты? Господи, тут защита! И рай! Дешифратор используй. Открывай! А, по одной, наверное, надо, да? Одну защитить, потом вторую. Ну, короче, тут, тут легко Пошли все. В портал уже. Зачем портал? Защищать вот эту штуку не надо? А это такое, ну, ты иди сюда, ее защитить надо. Систему а эту а а орудия. А какая тебе разница? Сигнал да и сигнал. Портала да и портала. Играйся. Оно должно загрузиться до 100%. Вот, видишь, сила портала. 40. Не кипишуй. Троллик с рядом. Тролик защитит. А, это снайпер. -то. Зачем мне снайпер? -то? А, это меч. Зачем мне меч? А, у меня нет патрона. Ну и ладно. Что ты там кипишуй? Все, погнали, запустить этот надо. Ты бежишь в портал? Пошли. Эй, а что не пускает еще? Подожди. А, так сейчас убьем. Подожди, какой? Еще шутету надо теперь включить и запустить. Иди сюда да, взлом защиты. И же по одной. Одну ту, одну и эту. Одну ту, одну и эту. Вот ты кипишь наводит мне. Я ж бояться начинаю. А ну идите сюда, птички. Э, куда, мои птички? Я Блин, да что ж такое? Да что такое? Я побежал, я побежал. О, тут ты, а я, я тебя. Кто тут там? Улазит у нас баллами такой. Так, что у нас? 85%. Ну, пошли потихоньку. 85, там где 85, там и 100. Задолбал. Откидывает, конечно. Еще 100%. Заходи. Все, мы зашли в портал. Здесь надо будет да. тоже найти ключ и вставить его потом что в эту фигню. Тут, тут так, а что у меня патронов нет на казаки мои? А, это дек Фурис, -мо, Фурис. Фурис дек. Так, ну что, тут давай позаглядываем уже. А, слушай, тут еще есть и найти три ящика Арокин. Хотя, сейчас мы были, я нашел эти три ящика. Ничего оно мне не дало. Да, здесь сейчас надо будет подраться с чуваком. Сложу, а ну, птичек соберем сейчас мы всех в одной. А да, ну, легкая. Да ты. ты там занимайся рысью, а я птичек. Э -э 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 да он легкий его. Ну что ты. Рысь, рысь. Забирай. Ладно, давай я возьму. Ты можешь... Нет, ты Ключ бездны я взял. Все, погнали обратно. а, -а, -а! Ты бежишь за мной, чиня? Бегу, я за тобой. А ну сюда. Все сюда, все у нас собрание родительское. Да что ж так быстро патроны заканчиваются на такие. теперь я. Ля, а маны не хватает. Зараза, да? А где ключ? Э, у меня. А, он выпал у меня, да? Ну я не заметил. А ч это у меня ключ выпал? Меня. Бросил, предательский ключ. Да бежи, вставляй ты ключ, господи, ты играешь. А, подожди, подожди, не вставляй. Записываю, а я. Вот, вот сюда подходим, вставляем ключ, вставляй. Все, ключ вставлен, и теперь бегите через Мама. портал. А -а, полетели. Так, бегите через портал, мы через портал пробежали. Дальше что? отойди побежали взорвешься какая эвакуация вот ты бежишь теперь на вот эту вот какашку я считаю до 5 не могу до 10 раз два три 4 5 я буду уезжать ты догоняешь меня или нет уже лифтер ругается понимаешь? когда я в Поперли. А, а я вот так взлечу выше первей тебя. За мной! за мной! За мной. За кем за тобой? Стоп. Стоп, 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 подожди. Не-не-не-не, вот сюда иди. Давай посмотрим, что тут есть. Может, не... Ну иди куда хочешь. А я пособираю здесь всякую. Всякие вот звезда, я тан. Тебе не надо, да? Тебе нравятся мертвые статуи. Что, погнали? Не, не беги, не спеши. Ну как, мы спешим, но не за такой степени спешим, чтобы ничего не подбирать. То, что нам нужно. Ну, Мер, все а нужно. Поехали. Лифтер, включай лифту. А, я башкой в потолок то так, все, погнали сюда, да? Давай за мной. Да, за тобой, за тобой, за тобой. А -а -а -а. Да, бочки собирают. Сейчас... <клевый> Ты сейчас нищий, как бомж. Тебе нужно все, понимаешь? Нет, нам сюда не надо, ладно. Погнали, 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 погнали. Это я могу сейчас себе позволить там. То потратить, то выкинуть. А, ты не можешь, у тебя каждый ресурс на счету. Поэтому тебе надо собирать все. Я так и начинал. Складывать все, штучка до штучки, бучка до бучки. Опа. Так, а куда нам бежать? Подожди, что-то я тут. Я нашел один ящик, один. А, гренирский, давай, бери его. Вот это и есть гренирский ящик. Неизвестный предмет. Да. Все, ты нашел неизвестный предмет. Отлично. Ну, можно поискать еще ящики. Давай. давай. Да, птичка вас будет ням ням не мешает птичке так где же у нас тут ящики а могут быть а ну давай не спеша так подумаем не будешь, не будешь. Угу, давай вниз сюда, меня. сюда да, не хочу а у меня нет у меня ноль этих так... ну я не работаю ногой не хочу. не хочу. Беги не за мной, успевай. Вот еще ящики какие, может будет здесь. По крайней мере какой-то фарм пособираем. Не ничего такого, а? <слух protege> а, я попробую не было, да? Так, где же у нас тут еще есть ящички я вот не помню, комнатка тут. Да их тяжело найти. Я вот это только в той миссии, что вот это мы были с пацанами диверсию делали за реагенты. Вот это и то я третий ящик нашел, уже все на эвакуации были, осталось 20 секунд. И я нашел третий ящик. Ладно, пошли на, на выход. Не будем здесь искать эти ящики. Все-таки мы записываем видео, поэтому ну как, по комнатам бежим, там вот тут, по-моему, налево комната еще есть. Вот тут вот. Ага, она закрытая, да? Ну да. А он ну не стреляй. А ты стреляй. А вот комната с ящиком, вот погнали искать. Здесь их много, в каждом этом по одному ящику должно быть. Зараза. А вот тут вот два. Ну нет, гринирских нет. Видишь, гринирский он белый, ты видел его. Ну тут может звездочку поймать можно будет. Хотя бы так. Ой, я уже. лучше. ты ящик за ним нашел. Иди рубидо возьми. Так, получается ничего мы тут не нашли. Так, заткнись. Это я не тебе. Ой, бахнул так. Да, все, побежали. Не будем, короче, грузиться этим гренирским ящиком. Ой. Что так слабо тебе? А, -а, а, у меня же удара нету. А я думаю, что она так слабо все. У меня ж ногой, я ж не топаю, поэтому... Ящик. Ну да, хорошо, поищу. Мы не до такой степени уже спешим. Просто я почему здесь, знаю, тут такие закоулки есть, что, блин, я хоть сейчас тут играю, я не всегда могу и попасть. Я бывало в такие попадал, что потом и жалел, что туда попадал. Попробую вылезти потом оттуда. Понимаешь? Нет. Но я когда-то сюда пришел с пацанами, за, ну, с реликвиями. Я и зашел в какую-то комнату, -мо, они там уже все насобирали себе, а я выхода все найти не могу. Понимаю, в чем проблема. Поэтому тут сложновато найти это все. А что, на выход? Да, ну, Тогда и я к тебе иду. Бог с ним, один ящик обнашли, и то уже хорошо. Ну здесь, здесь ничего нету у нас. В этой комнатке. Вот тут только что налево и направо. Ты не ходил? Здесь. И шо, внимания, что, ничего здесь? Я, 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 что там... А, залишь Смотри. Обыскал, говоришь, да? Ну, обыскал, только бы обыскал. Да, ну то надо искать было. В... А, oh, скоро, стоит, сколько вас тут налетело на меня? вообще ничего Нет, просто штука. а ну да ну все тогда выходим из этой этой короче вот мы квест забахали да получается за да а мне-то арчинг не дали а тебе смотри что дали тебе а передали о а чем мне его не дали рыси То, что тебя а ну смотри арчинг дали Арчи? Пишись, да. Быстрее. А ну, выходи сейчас, выход нажмешь. Ну, короче, квест... квест мы прошли этот. Просто, что мы не видим... Ой, что у Эдрюса. вот ему дали вот сигал рыси. Но квест был выполнен, значит, ему сейчас, это сейчас, наверное, в письме придет, что вам дан Арчвинг, тудын, сюдын. Ну так, на этом тогда пока все. Всем пока. Всем пока. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Не пирайте видео, пишите в комментариях. Всем пока. И вы увидели, как проходить Арчвинг. Да, это был квест Арчвинг. Вы увидели, кому надо пройти.